арендовали лодку. Сейчас будем ехать. У нас маленький водопад сегодня по плану и остров Орхидей. А вот так мы выглядим. На, Свет, покажи, как мы выглядим. Это остров Орхидей. Чем хорошо приезжать сюда в Рамадан? Потому что здесь нет людей. Ха-ха-ха. Мы в саду Орхидей. А, их можно сразу покупать? Прикольно. Е-е-е. Попробуй, понюхай. Вы идите, я догоню. Мне очень нравятся коряги классные. А я буду. Елкой пахнет вообще на выходе. Ай, да, елкой пахнет. Да. Like Christmas tree. Небольшой водопад. Да. Вот озеро, с которого мы приехали. У нас есть где-то 1,5 часа. Нас ждет. Да, нас лодка ждет. Так что двигаем на водопад. Пойдем посмотрим на беседу. Красиво, да?
покатались по озеру, побывали в двух местах. В саду орхидей и возле водопада. Сейчас у нас около 2 часов дня уже, мы закругляемся, но заехали еще в деревню слонов. Да, здесь очень красиво, конечно. Посмотри, скажи, да? Повернись. Это красиво. О, опять подриснули. Дерево какое красивое, да? Но это ж не дерево, да? Это... Да. Идем? Она рассказывает про слонов. У них тут 18 слонов. 9 женщин, 9 мужчин. Слоны, говорили, что слоны живут в среднем от 50 до 80 лет. Да, вот. У них есть детки по 4 года. Тому не 4 года, я перепутал. Вот, у них есть детки по 4 года. И беременность у слонов длится от 20 до 22 месяцев. Да, почти 2 года. Не хочешь садиться? С папой, с папой. С папой. Со мной поедешь? Поедешь со мной? Иди сюда. Иди, папа будет держать Слоники Милочку. кататься. О, на папе, на папе, на папе. Ух ты, держись за дядю. Ух тышка, здорово. Ой, как красиво. А где моя шляпа и рубашка? А можно подняться потом будет, да? Ближе подходи. Ты
давай им палочку. Давай я буду держать, а ты ей дашь палочку. Ближе подходи. Подходи ближе. Вот тут. И второму. Ближе подходи, не бойся. Они маленькие. Давай вместе, давай вместе. Хорошо, смотри. Ой, всё. А у меня только одна. Ближе подходи. Не бойся. Классная, классная. Пойдешь к маме? Еще? Большом давай. Маленьком давай, я большом буду давай.
Officer, please take inside. Maybe. Kiss. Kiss. So slowly. Okay, stand closer early. Okay, please. Okay, thank you. Thank you. Terima kasih Mr. Izzat. Terima kasih Ali. Seterusnya, ambil adakan satu perlumbaan kecil di mana mahu kita akan susun beberapa objek di dalam air. Dengan ini show kita sudah sampai ke Тему тоже слегка чуть-чуть облили. И Миле понравилось. Тебе понравилось? Да. Молодец. Да. Так, верни еще двоим крайним. А? Еще двоим крайним дай. Ой. Okay, our next activity is elephant park. Boleh bawa ya? Убежали, да, слоники? Молодцы. Прикольно, да? Глянь, танцует. Жопой крутит. Думаю, это последнее наше видео. Уже все, конец 4-го дня, мы уже все сделали. На слонах покатались и на острове побывали. И, короче, куча всего. Так что да, едем домой наконец-то. Уже 4 часа.